Привет. Привет, ребят. Скажите, меня хорошо слышно? Или музыка очень громко играет? Ждем. Мисс Крис, я тебя сейчас не присоединю, потому что у меня прямой эфир косметики. Хорошо слышно, да? Отлично. Значит, пока у меня есть 40 минут. Так, еще ждем, пока присоединится еще немножко. Пока, зай. Ждем, пока присоединятся люди, и начну рассказывать. Я писала, что сегодня... Ой, все, отписывайся, давай резче. Нет, не сбивай меня. Я писала, что сегодня ездила за поставкой за поставкой косметики. И чтобы не снимать кучу сторис, я так вам порассказываю. Потому что очень много людей всяких вопросов задают в директ. Про то, про это, а это что, а это как, а это зачем, а это еще... Вот я все тут разложила у себя в этом машине. И сейчас это буду все складывать в пакет и тащить домой. Спасибо, всем спасибо, друзья. Всем спасибо, друзья, за комплименты. Скажу про реснички. Реснички — это Vivien Sabot тушь. 130 рублей. Отписывайся давай. Про запах пиздобольства поет Кавабанга. Да, машина у меня вот закрыта. Да отстань ты от меня, подруга. Сегодня эфир не с тобой. Ребят, смотрите. Понятно. Вот это вот две новинки патчи. Все, я начинаю краснеть потихоньку. Вот это вот две новинки патчи. Я уже вот эти вам показывала и на себе, и просто это с агавой, они охлаждающим эффектом обладают. То есть их хранишь в холодильнике, с утра вот сюда вот на глазки, отек ушел, опухоль ушла, черный мешок ушел. Очень классные, мне понравились. Привет всем. А вот это новинка с ромашкой. Но это не обычные патчи, осветляющие. То есть есть люди, у кого, на самом деле, вот эти места очень темные. И вот эти патчи как раз-таки будут для них. Люди смотрят и в шоке. Что я тут сама с собой вот эти баночки кручу? Ладно, не суть. Это две, новиночки патчи. Очень классные. Цена у них одинаковая. В принципе, у всех одинаковая. 1350. Да, 1350, вот. Очень хорошие. Дальше у нас что из новиночек есть еще? Еще одни патчи. Тоже одни из моих любимых. Это вот эти. 98% коллагена и коэнзим Q10. Они бесцветные, то есть они не розовые, не золотые, не желтые, не фиолетовые. Они бесцветные, прозрачные, очень вкусно пахнут и увлажняют. То есть мне многие писали уже отзывы на эти патчи, что реально вот эти вот маленькие такие морщиночки, они их выпрямляют. Или вот знаете, да Дерябина, угомони свой талант. Вот, вот эти вот морщиночки, они убирают. Знаете, когда мы поспим, бывают на лице заломы, от подушки. Вот я, например, вот так вот, если сплю, все, у меня потом вот здесь бывают даже такие полоски.
патчами прям все заклеили. И шикарная. Вот это, наверное, вот эти мои самые любимые. Хотя я пробовала абсолютно все. И с золотом, и с коллагеном, и с маслом ши. Вот сейчас я тоже пользуюсь. И с розой. Короче, все абсолютно. Ребят, торга нет. Торг здесь неуместен, простите. Есть определенная фиксированная цена. Ну и как бы вот. Она у меня не дороже, чем в других магазинах корейской косметики. Ну, давайте будем честными. Дальше. Сейчас, секунда. Мой любимый. Блин, Дерябина! Да хватит в моем эфире тут это. Все, я на тебя внимание обращаю. Сейчас окошечко чуть открою, жарко-то. Вот это тоже два моих любимых средства. Я вам уже рассказывала не один раз. Это тонер с абсорбирующей пудрой от Skin House. А это гель для умывания с эффектом сужения пор. То есть в комплекте их пользовать вообще огонь. Гелем лицо умыли несколько раз. Тонером личико протерли. Могу даже вам показать, чтобы вы понимали, что такое абсорбирующая пудра. Видите? Вот этот мутный осадок. Это пудра и есть. Вот так нужно сделать. Вот он становится такого цвета. И личико протираем. Очень классно, он матирует лицо. Если кожа жирная, если есть какие-то воспаления. Я не могу это читать, Дерябина. Вот. И этот гель сужает поры. Подробная информация есть в профиле у меня Блисазия, где я прямо от и до расписываю. Могу, в принципе, и почитать. У нас тут есть времечко. Да, забыла сказать, что вот эта серия для жирной и проблемной кожи. Но если есть какие-то все-таки несовершенства на лице, вот у меня, например, кожа жирная вот в этой вот зоне, поэтому я и полюбила вот этот тонер и вот этот гель для умывания. Почитай. Дерябину в бан вон все пишут. Смотрите, гель этот, на самом деле, он как-то пахнет такими травушками-муравушками. То есть, если у вас какой-то прыщ там или еще что-то, он даже залечивает. Ну, имеет вот именно такой эффект. Вот. Что дальше у нас есть? Сейчас покажу. Смотрите, помните, я показывала вам вот эту пенку для умывания. Это пенка с муцином улитки. Но это не просто пенка, это отшелушивающий гель. То есть он как пилинг с такими микрогранулками, которые вот этот вот весь ваш роговой слой, короче, счищает. Жир, сальные пробки, пыль за целый день. Все вот эта штучка убирает. Стоит 850 рублей, объем большой, хватает надолго. Тоже первый раз, когда привозила, очень быстро он у меня разлетелся. И этой же фирмы я заказала новинку, внимание. Этот отшелушивающий гель, тоже пилинг детокс с экстрактом лимона. Смотрите. Значит, что у нас делает? Он осветляет, выравнивает цвет кожи, удаляет омертвевшие клетки. Благодаря экстракту лимона это средство... Блин, я не могу. Короче, благодаря лимону это средство обладает еще и антибактериальным эффектом. Вот. Сужает поры, укрепляет стенки сосудов. Ну, не зря это детокс. Цена такая же, 850 рублей. Так, дальше. Знаменитый яблочный пилинг. Сейчас найду.
где он, ёшкин кот? Поехали. Тоже большой объем. Да, 850 рублей Дерябина. А ты все на халяву выпрашиваешь вечно. Вот он, яблочный пилинг. Легендарный, мировой, да, всеми любимый. Это все понятно. Тоже я люблю. Вообще пилинги я также все люблю. Я пользуюсь ими разными, но есть жесткие пилинги, есть мягкие пилинги. Вот это пилинги мягкие. То есть ими можно пользоваться практически каждый день. А жесткие пилинги, конечно, рекомендуют там делать 1-2 раза в неделю. Ну и то даже, знаете, я не каждый день делаю, я делаю 3, наверное, 3-4 раза в неделю, чтобы личико обновлялось. Кстати, вот производители заверяют, что яблочный пилинг борется с пигментацией. Тоже мне девчонки многие писали, что есть пятна. Но с пигментацией еще очень хорошо борется лимон, это я тоже знаю, то есть средство с лимоном. Ну вот еще и яблочный пилинг. Вот написано: насыщен гликолевой, молочной и лимонной кислотами, а также экстрактом алоэ вера. Мягкое действие, вот о чем я говорила ранее, что это все средства мягкие. От них не будет у вас красного лица, какой-то там, как это называется-то, господи. Ну, знаете, когда вот лицо все такое вот красное и это, как не аллергия, в общем, вы поняли, не будет. Он очень мягкий, главное не сильно вот так тереть, никогда так нельзя, нужно аккуратненько. Вот, тоже в наличии. Цену пока не скажу, но, по-моему, тоже 850. Тащи пустой стакан. Ребят, если вы будете писать, блядь, да доставка есть в Иркутск, я могу с вами также разговаривать. Я же еще раз повторяю, я рассказываю вам про средства, я не успеваю читать. Доставка есть по всей России, почтой России, 300 рублей. Это тоже все у меня написано на страничке Bliss Asia, господи. Не только по Москве, работаю по всей России. Что за истерика? Так, дальше идем. Вот именно, что сколько злых и ядовитых языков, один мат. Это они наслушались у кого-то. Я тоже умею материться, вообще очень хорошо. Так, дальше. Дальше. Это у нас идет сыворотка с гиалуроночкой. Тоже моя любимая, я вам ее показывала. Ребят, я могу, кстати, отправлять на Украину, Белоруссию. Просто пересыл будет в разы дороже. Там, тем более, с 1 января НДС поднялось, там на Почте России тарифы изменились. И последний раз я отправляла в Белоруссию вот такую посылочку. У меня вышло, по-моему, на 1200 рублей пересылка. Ну, то есть, как бы, если, вы хотите 1200 за пересыл отдать, то пожалуйста. Все, девочка, давай пока отсюда. Так, слушаем дальше, смотрим. Вот так она выглядит, сыворотка с гиалуронкой. Почему я люблю сыворотки и даже иногда заменяю их кремами? Потому что вот этой баночки хватит очень надолго. Очень надолго, потому что на самом деле сыворотку достаточно 2-3 капель на все лицо. Она вот так вот распределяется, мгновенно впитывается, не оставляет жирных следов, там липкого слоя и очень классно увлажняет. Потому что как бы чистейшая гиалуроночка. 1500 рублей она стоит. У меня есть. И реально очень экономичный объем. Это вот как раз для тех, у кого сухая кожа, у кого там есть какие-то шелушевки на лице, шелушения точнее. Да не тебя, Дерябина, я удаляю, а другую.
Вот, у кого, еще раз повторяю, у кого сухая кожа, вот это вот средство очень классно подойдет. Можно использовать как базу. То есть умыли лицо, тоником протерли, сыворотку нанесли, и дальше уже начинаем красить. Там тоналки, не тоналки. Не шалашовки, ребята, шелушовки. Ну, шелушится, когда лицо. Доставку, ребята, оплачиваете вы. Доставка Почта России 300 рублей. Пока-пока, добрый вечер. Вот. Дальше. Что я тут еще привезла? Тоже был у меня уже такой. Тоже их быстро раскупили. Это ампульный крем. Он так и называется. Супер увлажняющий. В состав крема входит экстракт черной улитки. Вот. Опять же, это к тем, у кого лицо сухое и требует увлажнения, пойдет вот этот крем и пойдет сыворотка, которую я показывала только что, куда я ее дела. Короче, запоминаем, ребят, для сухой кожи. Сыворотка, крем. Можно и в паре использовать, можно и по отдельности. Еще пеночка для умывания. Вот так вот. Пенка для умывания с зеленым чаем. Это не пилинг, она пенится. Вот, это не пилинг, она пенится. Можно использовать каждый день, утром и вечером, как ежедневный уход, смывать косметику. Ну и все вот это вот дерьмо, что скапливается на лице за целый день. Что за срач в комментариях, ребят? Я вам тут про пенки рассказываю, а тут какие-то маты опять мне пишут. Какая косметика с Алиэкспресс? Вообще нормальные? Корея, а не Китай. Две разные вещи. С улиткой крутая. И с зеленым чаем тоже крутая пенка. Тоже у меня есть, тоже я пользовалась. И что-то я... еще крема для рук, да. Еще я привезла крема для рук. Вот. 3 вида. Маленькие кремушки привезла, потому что самой надо. У меня вот здесь вот, ну не знаю, видно вам. Короче, покраснели вот эти места. Они прям сухие такие. И я вот себе оставлю вот этот с хлопком. Ну, это я себе заказала. Это с хлопком кремушек. Это с экстрактом меда. А это с органовым маслом. Все увлажняющие, все смягчающие. Короче, класс, не стоит вообще фигню. Пока не скажу, надо в бумажке смотреть. Ну, недорого. Вот. Все остальное у меня дома. Так, все остальное у меня дома. Все есть на страничке Близазе, там с фотками, подробным описанием, с ценами и все такое. Вот, это вот все новинки, которые я сегодня привезла. По поводу прыщей. Кто-то мне сейчас написал. По поводу проблемной кожи. Есть у меня 2 средства. Это точечная сыворотка от прыщей и тонер этой же серии. Тоже показывала не так давно в сторис. Очень классные. Девочка у меня заказывала, писала отзыв, говорит, бомба. Прыщ только начинает появляться, она хоп, намазала и все, краснота ушла. Ну, короче, вроде как все рассказала. Вроде как все рассказала. Остальное, если есть какие-то вопросы, остальное смотрите на страничке Близазе. Ссылка у меня и в сторис есть, и в шапке профиля тоже есть ссылка на страницу.
Вот. Что еще хотите узнать? Братску, привет. Китай это подделка, это вообще разные вещи. Выглядит так же, эффект вообще другой. Хочется сделать вот так, когда люди пишут, что это Китай. Вы вообще в себе... Китай это абсолютно другое. Это другие фирмы, это другие средства. Там тоже есть какая-то хорошая косметика. Я работала в Китае, покупала ж там себе, мазала лицо, и все нормально у меня. Редкие ресницы, 3 пера, конечно, ее. Я не понимаю, девочки, у вас что, не доеб сегодня? Или почему столько негатива в эфирчике, я не пойму. Какой кошмар просто. У меня такое настроение хорошее было. Какие-то курицы. Так, между прочим, смотрю на эти комменты. Какие-то курицы пишут всякую сеть. Что ужас. Весна на дворе, ребят. Трахайтесь, радуйтесь жизни. Что злые-то такие? У меня не менеджер на Bliss Asia, я все сделаю сама, то есть переписываюсь сама, заказы оформляю сама, на почту их отвожу сама, упаковываю сама, отправляю, потом чеки скидываю, все сама. Тушь у меня Vivienne Sabo. Vivienne Sabo Кабаре называется, она что-то стоит вообще, ну блин, ерунду, 200 рублей, по-моему. Ну, очень классная. Да тут не то, что, знаете, даже не обращаю внимания, а просто, я не знаю, насколько надо быть говняной, блин, внутри, чтобы заходить к человеку и что-то начинать вот такую подобную дичь писать. Я тоже смотрю прямые эфиры, но я вообще там ничего такого не пишу даже близко. Ребята, на Vivienne Sabo очень часто есть распродажа. Я урвала себе за 200 рублей. Все, настроение пропало, суки вонючие. Про доставку в Беларусь, да, вот рассказывала. Отправляла девочке. 1200 вышел пересыл, блин, очень дорого. Почта России прям вообще охренела, если честно. О, моя любимая песня. В Москве холодно, что ли? Плюс 7 градусов, но мне холодно. Я мерзну. Стрелочки, это, наверное, уже рука просто набилась. В Крым, да, конечно, есть доставочка. В России 300 рублей. На стандартные посылки. Конечно, там, если вы закажете вот такую, вы поняли, огромную, то будет подороже. Я никого не жду, я уже приехала к садику, и сейчас у Миши скоро начнется ужин. Вот я подожду, пока он покушает, и заберу его. Ремонт моей тачки обошелся в 58 тысяч рублей. Но мне ее по кругу шаманили там затерли, потерли, там коцка, сям коцка, тут вмята, там бампер. 58 нормально. Хороший такой сервис, хорошие ребята, за 3 дня прям быстренько мне починили. И до Братска 300 рублей доставка. 300 рублей везде, ребят. И в Казахстан также. Почему нижняя губа не соответствует верхней? А что, нижняя губа должна соответствовать? То есть она должна быть такого же размера, как и верхняя? Мне кажется, у всех нижняя губа чуть больше, нет?
А что с машиной случилось? Ну, был у меня косячок. Как только я купила, на бордюрчик напоролась. Неудачно. Дверь поменять и жуки убрать. Ребят, я не знаю. Это надо спрашивать у Андрея. Кому надо, я могу дать номер. Позвоните там, ну, звоните, сами расскажете, какие у вас проблемы, он вас сориентирует по цене. Вы так голос подделаете? Как это я голос подделаю? И в Крым 300 рублей. Везде 300 рублей. Ну, примерно одинаковая цена 300 рублей. Если вес большой посылки, конечно, будет чуть-чуть подороже. Да, ребят, я люблю Red Bull черника. И я люблю колу. Red Bull я уже выпила. А колу вот начала пить. Курим папиросы. Так. Еще раз про доставку, ребят. 300 рублей по России. В Казахстан 300. В Крым 300. В Беларусь дороже. Потом спрашиваете, почему ветер не ведет эфиры, да вы ебанутые. Вот. Да уж, ребятки. Бывает всякое. Ну, в общем, я все рассказала, что хотела. А, это не помада, это я вчера в Литуале купила. Ну, вот прям этой фирмы Литуаль. Какой-то карандаш, типа матовый карандаш, помада. Он такой толстенький. Стоит что-то 220, что ли, рублей. Но цвет прикольный. Да, Дерябина, отстань, не добавляйте в эфир. Я уже выхожу с эфира и иду в сад. Я же сказала, эфир будет только посвящен косметике. А сейчас с тобой эфир на полгода затянется. Ты опять орать будешь, материться. Не хочу, мне тут и так настроение испортили. Крис, когда ко мне в гости придет, когда у нее там с ее капельницы закончится, тогда мы и выйдем вместе в прямой эфир. О, ребят, Дерябина, выходи! Песня вообще не твоя. Кто испортил настроение, блин? Всякие неадекваты, блин. Так, ладошки выгибают. Да ну, ребят, все. Ладно. Я пошла, короче, за Мишаней. Эфир сохраняю. Кому интересно, смотрите. Ну, если что, пишите на Близ Азию.